снимаю на фоне нашей супер печи. Что получилось, увидите. Я очень довольна. Делали мы ее сами, своими собственными руками, я и Алексей. Посмотрели ролики на ютубе, ну, штук, наверное, может быть 20, как это все дело делается. И, взяв все в свои руки, как говорится, вперед и с песней. Ну вот, смотрите, что у нас получилось. Для основы мы использовали специальную штукатурную смесь для печи. Это вы увидите в ролике. И плиточный клей. Это из плиточного клея делали вот эти сами камни. Дальше краска. Краска мы использовали просто обычную Снежку. Вот такая вот. Акриловая, белая краска. В нее добавлялся просто черный колер. И вот такой лак. Лак для наружных внутренних работ. Акриловый. Вот видите, декоративно-защитные отделки по дереву, камню, кирпичу, штукатурке. Вот ушло где-то половина вот такого ведерка на всю печь. Ну, в один слой я покрывала. Все из материалов, все. Ну и, собственно, сам объект. Печь. Поехали. Вот такая печь. Сложенная из кирпича. Что еще сказать? Не знаю. Мы уже несколько раз топили. Вот соль у нее тут вывезла немного. Убирать не стали. Потому что будем сейчас ее, эту печь, делать красивой. Для штукатуривания печи используется вот такая смесь. Протираем печь от пыли. Так, штукатурка высохла. Следующий слой это будет слой из плиточного клея. Будем наносить его как раз поверх штукатурки. Ну вот у меня насколько хватило раствора, почти на всю стенку. Чуть-чуть прям не хватило. Ну ладно, значит так. Теперь все это дело оставляем подсыхать. После того, как печку мы покрыли вот этим плиточным клеем, нужно дать где-то часа 2-2,5 на то, чтобы он застыл. Вот на эти вмятинки вы не обращайте внимания, потому что потом все это дело будет декорироваться еще, и все это уйдет, этого ничего не будет. Ну а сейчас я вам покажу, как выглядит та сторона,
где уже сделан основной рисунок под камень. Вот так это смотрится издалека. И это только начало. То есть здесь потом каждый камешек будет еще декорироваться, чтобы он был не плоским, а таким выпуклым, как настоящий камень. Поэтому это все только самое начало. Ну и вот с этой стороны тоже. Две стороны готово. И еще две стороны. Я жду, пока высохнет раствор, чтобы также начать рисовать здесь камешки. Вот у меня есть вот такая кисть. Я с помощью вот этой ручки делаю бороздки, как бы рисую камни. Те камни, которые уйдут в угол, они должны быть обязательно здесь с ровной частью. Ну, а все остальные рисуются так, как вам нравится. Итак, для следующего этапа нам понадобится снова намешать раствор плиточного клея. Вот примерно до такой консистенции. Видите, вот он не падает с лопатки, то есть достаточно густой. Итак, то, что мы нарисовали, у нас высохло. И теперь я накладываю, не знаю, раствор на каждый камешек. Угловые камни накладываются с этой стороны, а потом следующим этапом мы будем вот этот вот некрасивый угол сглаживать так, чтобы у нас все было красиво. Покажу поближе. Вот так, на первый взгляд, некрасиво получается это все дело. То есть буквально вот как рука ляжет, так и наляпывается раствор. Дальше я его просто оставляю подсохнуть, ну, в зависимости от температуры в комнате, от получаса до часа. Ну, вот где-то так. Просто смотрю, чтобы было достаточно уже вот пластичный. Вот это вот все дело. Видите, вот он уже начинает подсыхать. И потом будет следующий этап.
Наш раствор подсох. Вот видите, он такой превратился в такое, ну, не прилипает к рукам, словно пластилин. Вот он уже чересчур у меня подсох. Сейчас мне понадобится тазик с водой, теплой водой. Так, вот он. С помощью него я буду делать камни гладкие. Нашли другой способ брызгать из пульверизатора и потом уже рукой разглаживать. Так получается гораздо быстрее и удобнее. Вода не капает во все стороны. Вот что получилось. Все это дело мы оставляем сохнуть. Так вот. Внизу уже подсыхает. Ну вот. Все, пусть сохнет до конца. Следующим этапом я покрыла всю печку грунтовкой. Вот она уже почти у меня тут подсохла. Этап покрытия самого я же вам не стала снимать. Она сейчас такая тут вся сырая. Грунтовку сейчас я вам покажу. Вот такая грунтовка для наружных внутренних работ. Не знаю, в общем, самая обычная. У меня оставалась она после ремонта в городской квартире, поэтому, честно говоря, все ее свойства я вам ее не подскажу. У меня как раз оставалось немного белой краски. Я с помощью колера черного такого сделала темно-темно-серый цвет в этой краске. Этим цветом будут закрашены швы, потому что печка у нас будет в тон нашего ремонта серо-белая. Ну а швы у нее будут темно-серые. Вот как-то так. Таким цветом прохожу все швы. В общем, друзья, у нас тут все высохло. И мне совершенно не нравится этот цвет. То есть мне он нужен темным, а он получился светло-серым. В общем, проведя целую кучу экспериментов, я придумала, как сделать. И сейчас я вам все это дело пошагово покажу. Я намешала краску. Вот посмотрите, она практически черная. То есть это прям темно-темно-серый цвет. Это белая краска с черным колером, все с тем же. Она так вот кажется, что черная, но когда начинаешь красить, она становится такой темно-серой на покраске. В общем, вот я попросила Алексея покрасить, чтобы мне снять. Вот этим цветом, прям темно-темно-серым, полностью просто закрашиваю всю печку. Да-да-да, вот именно так. Все вместе, и швы, и камни, все в один цвет. Просто так получилось лучше всего потом в результате. Ну вот, в общем, всю печь закрашиваю вот в этот цвет и жду, пока он высохнет.
Итак, все высохло. Вот уже, наверное, вы видите, вот здесь я начала уже делать белым. Сейчас вам покажу, как все это дело делается. То есть теперь мне нужно выделить каждый камешек. Я кисточку еле-еле, прям совсем чуть-чуть обмакиваю в белую краску. Вот она у меня уже такая вся тут распушенная, очень удобно. И этой кисточкой просто вот так начинаю наносить белую краску. Так вот слегка. Это так называемый метод сухой кисти. То есть краски прям совсем чуть-чуть на ней. Особое внимание к краям у камней, потому что мы их все-таки должны выделить. Вот так получается камешки. Сначала краска становится сероватой, когда начинает, ну, она впитывается слегка. А после того, как она высыхает, она становится ярко-белой. Но в этом и есть тоже секрет, как выяснилось, потому что после того, когда покрываешь лаком, она снова темнеет. Вот так. Вот наши все. То, что мы тут жамякали руками, теперь все вот эти неровности прекрасно краской выделяются. Вот высохла краска белая. Пока еще она такая достаточно яркая. Получилось. Ой, сейчас покажу. Ну, в общем, вот так вот. И теперь просто беру лак. И вот я уже начала покрывать лаком. Нашу печечку. Потихонечку так. Аккуратненько. Никуда не торопясь. Покрываю лаком. Ну, сначала он делает камни темными. Вот видите разница. Не палачная и палачная. И потом, когда они высыхают, они становятся нормального цвета. Как раз такой, какой мне нужен. Ну вот. И все. Покрываю лаком всю печь. Результат. Ну и в заключение скажу, что вот видите, вот так камешки у меня блестят. Я использовала воск серебряный, который я использую в своей рукодельной работе. Ну вот решила я попробовать, что получится, если придать камням такой вот
Ну, как будто бы они уже потертые такие, такие уже старые. Знаете, приятно, очень приятно прикасаться к печи. Вот она сейчас теплая, она у нас натопленная. К ней очень приятно прикасаться руками. Знаете, вот хочется постоянно вот просто ее трогать, гладить. Это такое расслабон такой, такая нирвана. Мне очень понравилось, как получилось. Ну уж не знаю, судить вам, нравится ли вам. Лично мне все нравится. Итак, друзья мои, готова вам представить произведение моих и Алексея рук «Печь». Печь под камень. Вот что у нас получилось. Вот так вот она сверху вниз и снизу вверх выглядит. Сейчас я вам ее со всех сторон покажу. Вот так. Ну и с этой стороны. Как вы видите, мы уже поставили перегородку. Но про весь остальной ремонт, наверное, будет уже другой ролик. И этот ролик полностью будет посвящен печке. Ну что, друзья, про весь другой ремонт расскажу вам в следующем ролике. Кому интересно, подписывайтесь, пишите комментарии, пальчик вверх. До новых встреч!